Пришли, изъяли зеркала, сказали, велено властями. На все вопросы ни черта. И только в опустевших рамах зияли выжженной дырой, уже не в силах отразиться, не понимавшие зачем, наши испуганные лица. Настали годы без зеркал, без столь обычного предмета. Привычка видеться с собой, как чашка кофе с сигаретой. Ее так просто не убрать. И поневоле ищешь взглядом тебе родного близнеца внутри стеклянного квадрата. Ходили слухи, как без них, о людях, запертых в зеркалках, больницах, в тихих городках, куда свозили, как на свалку, всех тех, кто зеркала украл. Мол, напрочь съехали с катушек, ведь будто нынче в зеркалах все видят собственные души. А я ведь тоже сохранил. Смотреть боюсь, не хватит духу. И лишь мой пес, мой старый пес, больной, усталый развалюха, увидев в зеркале себя, не убежал, не выл, не лаял. И Бог свидетель, каждый раз приветливо хвостом виляет. Стихотворение Дикона.